Когда весь лес готовится к наступлению Нового года... Пятно пропустил! Посмотрите, какая прелесть! Испортить праздник могут только медведи, которые хотят спать. Ой, мама! Они очень хотят спать. Вот раз на нас! Я все утро создавал этот шедевр, и вот он уничтожен! Угощение разбросано! Я теперь похож на канарейку! Шишку видишь? Она болит! Угадайте, кто в этом виновен! Идем в берлогу, брат! Проспим месячишко-другой! Издеваешься? Не кричи, брат, разбудь! Но когда в лесу появляется лесоруб... Едет! Спасти ситуацию могут только они. Хватит спать, хватит! Вставай! Рота, подъем! Получи, лесоруб, гранату! Активизировать теннисную ракету! Спасите! Помогите! Я тебя породил! Я от тебя избегу! И их приключения только начинаются. Спасибо, что выбрали наш драндулет. Дела не ждут. Счастливо до лета! Удачи! Осторожно, они вооружены спелыми яблоками! Ты что, права купил, а ездить не купил? Ты крутой водила! Сработало! Вот это мое хобби! Медведи-соседи. Зимние каникулы. Ну что, это лучше цирка? Скоро кинотеатр.